Всем здорово, братва, Гарик у микрофона, Doghouse, Мегавейс. Поиграем сегодня депчик 600 тысяч рублей. Давайте возьмем первый бонус за 36 тысяч. А с вас, как всегда, палец вверх на занос. Подпишитесь на канал, напишите любой комментарий под этим видео. И приятного просмотра всем. Погнали, ребята. Полный газ. Надеюсь, получится сегодня монету раскурить в Догхаусах. Левая за 7. Полетели. Посмотрим, что из этого получится хорошего. Так. Второй спин, 3 будки есть на базе. Надо на четвертый есть. Закрываются собаки, ребята. Первая бонуска. Какие кайфы. Какие кайфы. Лишь бы так и дальше перло. Ой, супер вообще. Шикарно. Закрываем. Еще и валетиков, и короли сыграли. Чуть-чуть 3 спина. Шикарно. По будкам просто максималочка, ребята. Я в шоке. Я просто в шоке. Это вообще this is хорошо. Символы нужны хорошие, а из хороших только десятки, а десятки это минималочки. Ребята, неплохо. Еще и закрываются мопсы с дамами на базу. Ребята, за 36 тысяч рублей бонус, как вам такое? Я думаю, для начала очень даже. Мы x200 от депа только что сделали. Здорово, круто, поехали еще одну за 36. Вот это фартовая ситуация на Doghouse Мегавейс. Мне нравится такой движ. 7 левая, погнали посмотрим еще один бонус. Ребята, сегодня, как и всегда, играем на проекте Irwin. Есть бонус для новых игроков, а именно промик на 100 фриспинчиков без депозита, тупо за регистрацию на проекте. 6 слотов на выбор, применять только при регистрации, иначе бонус не придет. Где забрать? Забрать промик можно в моем телеграм-канале, а ссылочку я оставил в шапке профиля YouTube канала. Ребята, здесь на скриншоте показал, как ее найти и перейти в ТГшечку за бонусом. Залетайте, забирайте бонус, всем заноса. Ребята, какая четкая, топовая первая бонуска у нас сегодня на базе была. Вторая не такая, конечно, топовая, но будка на четвертый, будки на четвертый есть. Запомнили, взяли. Я предлагаю повтор за 36 еще один сделать. Пока очень хорошо идем. Я бы сказал, замечательно, великолепно, шикарно. Ждем будки. 2 есть. Первый спин, 2 будочки на базу. Еще. Есть что надо. Да хорошо, да отлично, да замечательно, да топово. Ехаем дальше, тут пустая. Скорее всего, точно пустая. Не беда, можем себе позволить, почему бы и нет, 2 минуса после хорошего, прям такого мощного заноса есть. Я думаю, еще 2 недорогие взять. Давайте поменяем ставку, пусть будет 33 тысячи сейчас. И можно потихонечку начинать увеличивать сумму ставочки. Почему бы и нет? Начнем. После еще 2 минусочков, я думаю. X3 хорошо, очень хорошая будка X3. А вот вилдец ни туда, ни сюда. Окей. С первого бонуса за 36 тысяч рублей. Взлетели. Ребята, будка на 4 есть. Хорошо, кайф. Не ожидал от слова совсем. 9500. 3 минуса есть. Давайте еще одну недорогую, и можно будет подороже что-нибудь попробовать. Пусть это будет 27 с половиночкой. Одну за 27 с половиночкой. Минус начнем повышать. Коли минус будет, начнем повышать постепенно. Берем только 7 левую. Первый спин, будка на 4. Здравствуйте. Здравствуйте. Наверное, надо было все-таки подороже купить. Я все-таки порассчитывал на то, что... Ой. Шикарно. Но не за дорогую ставку. К сожалению, десятки самые дешевые. На базу это плюс. Это уже плюс есть на базе. Хорошо. Кости закрыли. Это копейки. Пока что это копейки, ребзики. Не сильно наваливает. 53 700. Еще синих собак закрыть будет вообще топово. Ну, их и так тут немало, я вам хочу сказать. Еще один хороший плюс на базу, ребята. X200 от депа мы делаем просто вообще в течение 5 минут. И это очень
Четко. Это прям бомбочка, бомбочка. Я все-таки, наверное, еще по 30. Плюс-минус по 30 покупаю бонусы, потому что сейчас не вижу смысла брать задорого. 7 левая, поехали. Не ругайтесь, ребята. Дорогим бонусом по-любому быть, но как-то от минуса надо их проверять. Видите, я думал, будет минуса 4 после заноса прям. Там x1000 была. Да какая x1000, даже больше. Могу ошибаться. С математикой проблемы имею. Небольшие. Да нет, да там хорошая иксовка была. Какая 1000? Какая 1000, Вась? Там x2000 практически грелся, я так понимаю. Напишите, короче, ребята, в комментариях, какой x был на первом бонусе. Не хочу вот это вот сейчас. Так. Чутка подороже. Есть ли смысл? Ну, попробовать можно. 44. Не сильно дорого. Ну и как бы не дешево. 44 рубля бонус. Нормально, короче. На мана. X3 тема. Еще бы одного. Еще один тема. На 4-й поставить. Движение. Будет, нет? Пока нету. Ой. Синие собаки хорошо. 3 будки. 2-й, 3-й барабан. Еще бы будочку. Еще будочка есть. Еще будочка есть. Можем окупиться. 2 спина. Ну, если бы на 4-м стояло, было бы куда все интереснее. Синих собак много. В этом бонусе много синих собак. И небольшой плюс есть. Небольшой плюс есть. Подешевле возьму. Слегка подешевле. За 27. Ехала за 27. 1 150 000. Хорошие деньги вижу на кредите. Четко. Четко, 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 четко. Друзья, подписчики моего телеграм-канала регулярно участвуют в денежных розыгрышах, в розыгрышах рулеточек и промокодиков. И если вы также хотите принимать участие в розыгрышах, вам нужно выполнить одно простое действие для участия. Всего лишь навсего это подписаться на мой телеграм-канал. Ссылочка в шапке профиля YouTube канала. Здесь показал, где она находится. Просто заходите в ТГшку, нажимаете кнопку подписаться, и вы участник. А также в Телеграме можно найти промокод на 100 фриспинчиков без депозита, тупо за регистрацию на проекте Irwin. Напомню, что 6 слотиков на выбор, в том числе Doghouse Megaways, присутствует, поэтому обязательно забирайте, залетайте, всем заноса, но применять бонус только при регистрации, еще раз, иначе не придет. И это будет не очень хорошо. Так, небольшой минус есть на базе. Ну что? Подороже возьмем. А давайте за 49 500 попробуем сделать движ. Получится или нет. 7 левая. Я думаю, что можно начинать подороже покупать бонусы. Так. Синие собачки. Хорошо. Только не играют. Жалко. За 2 спина одна будка. Маловато. Наверное, дорого взяли сейчас. Эх, на 5-й Б. На 5-й Б икса. Была бы поляна синих собак почти. Не, здесь только лишь сдача. Только лишь сдача. Предлагаю проскипать. Игра платит там по 1000 рублей. 28 561. А давайте удваивать. Увеличивать это дело. Удваивать, увеличивать. Давайте газанем за 96 000. Хороший вариант. Я думаю. Может случиться хороший вариант. Тик. Поехали. Вариантик. Газ. Понятно, ВЛД плохо. Ай-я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 й. Много за 100. Много за 100. Так, тут поляна ошейников. Сдача 26 000. Минус. Много взял. Так. На понижение 1,72 у нас мульон есть. Мульон это хорошо. Хороший плюс 400 000 рублей, но мало. А X200 у нас так и не было от депа. У нас там чуть-чуть не хватало до X200. Но можно было купить один бонус.
снять занос и сделать выход. Наверное, так было бы грамотнее поступить, но хочется поиграть в Duck House, покрутить собачек, может быть, еще нарвемся на какую-нибудь поляночку чего-нибудь. Было бы здорово. Было бы четко. 4-й, 5-й барабан. Что-то нету. Что-то нету за 72, ребзики. Что-то нету. Много минусов. Много минусов в ряд. Но монета присутствует. Монета на базе есть. Давайте возьмем 100 плюс. Пора бы уже плюсика. Пора бы уже плюсика. Какого-нибудь X1000 еще поймать. И было бы вообще шикардос. Шикарный шикардос был бы. Первый пустой, заносу быть. А еще. А еще. На 5-й есть. На 4-й надо. Пока есть еще спинчики. А они заканчиваются. Будочку на 4-й. Хотелось бы она есть на базе. Ошейники. Хорошо. Хорошо, окупили бонус. А последнюю? Последнюю топовую. Не, топовой не получилось. Топовой сыгровки не получилось. Но есть практически там. Практически x200 с этого бонуса. Так. Подешевле. За полтосик, за 48. Давайте газанем. Когда не газовали, попробуем, ребята. Надо раскурить еще монеточку в плюс. И все будет четко. Ну, первая. Ну, самая первая бонуска больше всего доставила эмоций, если честно. А еще добавку. Добавочки быть, заносу быть. Пока нету. 4-й, 5-й барабан, 3 спина еще есть. Надо ставить. Не ставится. Минусочек. Ну, как бы логично. После плюсика минусик. Логично. Как минимум дайте одну дешевую взять. 27 500. Чисто вот на проверку. Я сейчас обалдею, если занесет по этой ставке. Будет обидно. 7 левая, поехали. Пустой. Не будет, я думаю, не будет на 4-й, на 5-й. Уже и не надо. Уже и не надо, уже пару спинов остается. Лучше в следующем бонусе поставить иксы хорошие. А в этом уже не надо. 5 445. Ага. Так, ребята, возьмем. Давайте за 60 тысяч возьмем что-нибудь. За 64 газ. За 64 газ. И как-то мы на одном месте. Ни в плюс, ни в минус. И не сливаем особо. И не получается особо сильно поднять. Получалось хорошо. В самом начале просто топово. Вот она. Будочка на 4-й упала. Красота. На 5-й икса надо поставить. На 5-й барабан икса надо поставить. А вообще нужны хорошие символы. Поляна чего-нибудь. Уже с этими будками можно забирать нормальную монету. Вот закрыть бы розовых собачек. Или синих. О, кайфы. Еще будки подъезжают, кайфы. Так, x200 с этого бонуса практически будут. Так, 166 тысяч рублев получилось забрать. Соточка на базу. И аккуратненько, ребята, надо тут дешевую. Да вот погнали за 32-шечку возьмем. Вообще хорошо играют бонуски по 30 тысяч рублей. Что-то я стал замечать. Прям хорошо играю. Надо проверить еще одну за 36, я думаю, после этой. Проверим. Когда не проверяли за 36, надо.
Так, дайте купить за 36 срочно. За 36 было хорошо. Сейчас прикинь. 4 лапы. 12. 12 левая, не 7. Сейчас прикинь такой. Такая ситуация, как на первом бонусе сегодня. Было бы здорово. Нет, не будет. Хотя, x3 на 5. Надо подождать будку на 4. Возможно, все будет. Вилда поменять. Добавить сюда икса еще нормального. И вообще на 4 барабан поставить иксочечка. Ведь у нас еще целых 8 спинов в запас. Есть. Есть, уже неплохо. Надо на 4 барабан. Если ставится, это будет шик. Ребята, уже надо ставить. Уже бы закрывали бы такс. Вилдос. Лучше бы на 4 он упал, этот Вилдос. Не случилось чудо. Не случилось чудо. Хотя на 5 2 икса, там, сям. 122. Что делаем? Еще одну берем. Недорогую, в районе 30 тысяч. За 32 рубля. И я думаю, можно будет рискнуть. Подзажечь. Полудить немножечко. Потому что монета есть. Когда не лудили. Ребята, кто еще не забрал промик на 100 фриспинчиков без депозита, тупо за регистрацию на проекте Irwin. У вас еще такая возможность есть. Промокодик находится в моем телеграм-канале. Ссылочка на телеграм, шапки, профиля, YouTube канала. Ребята, здесь на скриншоте показал, как найти. Залетайте. Забирайте промик. 6 слотов на выбор. Применять только при регистрации. Иначе бонус не придет. Пожалуйста, повнимательнее. И подписывайтесь на телеграм-канал. Там за подписку провожу регулярные денежные розыгрыши. Розыгрыши рулеток и промокодов для подписчиков моего телеграм-канала. Надо подписаться и все. Одно условие. Для участия. И всем заносов. Ребята, заносы обязательно важны и нужны. Что тут у нас? Опять нету будки на 4 барабан. Жалко. Но... Что делать, что делать, что делать, что делать? Еще одну дешевую. Еще одну, ребят. 27 500. И все, и погнали. И погнали по дорогим пройдемся. 7 левая. Надо сделать. Надо сделать еще один заносик. Еще один заносик надо сделать обязательно. Я помогу, я помогу. Поляна, просто полянище. 6000 рублей. Я помогу. Игра платит 500 рублей, не будем смотреть на это. Хватит, хватит, не будем. Чуйка ничего не подсказывает, ничего не говорит, но... Начнем что-нибудь делать. 48, давайте начнем. Потихонечку добавлять. Последующая бонуска, если минус подороже. Понятное дело. Надеюсь, сейчас не будет плюс 10 тысяч рублей. Это будет максимально обидно. Нас интересует только занос. Хороший, мощный, топовый. Большой. Можно 47 500 дать. Чтобы был минусочек. Чтобы была хорошая сдача. Окей. Окей, газ. Окей, газ. 58 есть. Что купить? Что купить? Что купить? Давайте за 80 рубасиков возьмем бонус, посмотрим. Так, а мульончика-то нет уже на базе. Мульончика на базе нет. Нужен занос. Синие собаки хорошо. Хорошо. Розовые тоже хорошо, но мало. Тузы. 2 рубля. Ага. 4 будки. Минус. Так. Давайте добавим еще.
Я думаю, за 128 проверить. Давайте проверим. Давайте проверять. 7 левая. Нужен заносик. Нужен хороший топовый заносик. Нет, нет, нет. Только не вилдосы. Только нет. Ды жестко. Ды жестко. Десятка. Десятка галимая. Галимая десятка. Если честно, то хз. 224 ушла. А вот и депчик у нас на базе, да, 694. 94 тысячи плюс. Оу. Ну на пятом есть. На пятом есть хорошо. На четвертый ставить обязательно. Обязательно ставить будку на четвертый сейчас. 224 тысячи бонуска. Ну здравствуйте. Дурка. Происходит дурка. На пятом X не играет. Вообще, салам алейкум. 34 рубля назад. Все в минус. Половину. Где-то должен быть плюсик. Очень много минусов. По логике вещей должна быть плюсовая бонуска. Хотя бы x200 сейчас. Можно сделать или нет? x2, без вилдов. Походу не будет ничего здесь. Вот это вот страшная комбинация. Так, 156. Ошейнички. Это половиночка назад. Ну чисто полянка. Небольшая полянка. Вывозит нам... Что вывозит? Сдачу. Пятый есть. На четвертый поставить. Хотя бы 2 спина забрать последних. Нет варианта. Жестко. Что взять? Что взять? Повтор. Жестко. Жестко подгорает в одном месте. Так, x2 есть. Еще. x3 есть. Хорошо. Четвертый, пятый барабан. Четвертый, пятый барабан. На пятый есть. Хорошо. На четвертый поставь. Что-то соберем. Бля, как в начале будка на четвертый ставилась чуть ли не каждую бонуску. Что стало-то? Фак. Фак. Просто фак. Это безумие какое-то. Все в минус. Ребята, как такое может быть? 480 есть. Вот прям... За 480. Не варик. Давайте вот что-то вот на пониженница одну возьмем. Надо было еще дешевле взять. 288. Ой, не знаю, не знаю. Было почти 1 200 000 рублей. Без комментариев. Пиздец. Как такое может быть? Почему ни одного плюса? Просто ни одного плюса. Я теперь буду покупать всегда бонуски по 30 000 рублей. Дороже покупать никогда в своей жизни больше не буду. Это уже скам. По 30 дает, по 300 спускает колесо. 326. 256. Просто поменяем ставку. Может быть, какие-то ставочки не фартовые были. Ну, монеты больше нету. Все. Сидели с единицей. Хорошо сидели. Вот x500 здесь взять. Вообще было бы шикарно.
Ну, на 4 надо икса. На 4 барабан. Давно не было. Может, все-таки как-то. Куда? Куда? Просто куда? Дядя, куда ты даешь? 200 назад. Минус, братцы. Это все в минус. Не, столько иксов сейчас не будет. Это все отмена. Это сейчас 240 я подарил. Ясно. Ясно, ясно. Это скип. Это 100% скип. Ебать вилы нахуй. Ребята, поймал. Поймал что-то. Посмотрим. 4 лапы поймал. За 400 тысяч рублей. Ой! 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 Ой, мечта. Но это плюс. Не-не, это плюсовая, это камбэчная какая-то возня. 100%. На 5-й барабан будку надо поставить. Бля, сильно. Сильно, сильно, сильно. Сразу нарисовала на 3-й, на 4-й барабан. Ну, 3-й понятно, на 4-м X есть. И это как бы уже пару полян сюда, и все четко. Хорошо. Ой, ой, великолепно, великолепно. Надо просто сейчас символов хороших дать. Хороших нету, есть десятки галимые. Ой, ну в принципе неплохо. В принципе вообще шикарно. Кто бы мог подумать. Ой, ребята, сильно вообще, я в шоке. Это сильное. Это сильное, ребзики, это сильное. Ой. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, это вообще великолепная бонуска. Пойманная за 4000 рублей, просто уже на изжогах, на конкретных. Надо было покрутить, ребята, десятки галимые, зачем? Тут уже нормально насыпало. Вообще шикарно, вообще бомба, бомба! Оставлю все себе, ребята, все оставлю себе, это топ. Давайте еще одну бонуску за 36 тысяч купим. Чисто проверка связи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, сильная, сильная, сильная. Писец, писец. Прошу прощения, еще 4 лапы за 36 тысяч. Погнали, посмотрим. Ой, кайфы. Но я думаю, здесь пусто будет. Ребята, все бонусы и розыгрыши в телеге. Ой. Ссылка на телеграм в шапке профиля YouTube канала, здесь на скриншоте показал, где ссылочка, как залететь. Залетайте, там промик на 100 фриспинчиков без депа, тупо за регистрацию на проекте Irwin. А также для подписчиков телеги разыгрываю денежки, промики и рулеточки за подписку на телеграм. Все просто. И за 36 бонуска хорошая на базе. Всем заноса, ребята, всем заносов. Невероятных. Невероятных заносов желаю всем. Все четко у нас. А двушечку сделаем мы или нет? Тут 150 тысяч собрать надо всего лишь. Ой-ой-ой. Повезло, повезло. Это вот не иначе. Повезло, повезло сильно. Ребзики. Ой-ой-ой-ой. Не, 150 не соберем. Тут вилдец. Ну, если хорошие символы только. Ага. Закрыл. Собак. Тузов. Неплохо. Ну, надо еще закрывать собак. О, нормально, нормально. Нормально. 150 не соберем, правда. Ну, хз, если поляночка какая-нибудь. Почти 2 муля, ребята, есть. Вот это, я понимаю, поиграли, покрутили. Почти 2. Почти 2. Я за 7000 рублей точно двигаться не буду. Меня эта сумма полностью устраивает. Вам большое спасибо, что смотрели это видео. На занос, на будущий. Палец вверх поставьте, пожалуйста. Напишите какой-нибудь комментарий под этим видео и подписывайтесь на мой YouTube канал, кто еще не подписан. Ну а я погнал. Всем пока.